Как выбрать самый качественный дымоход? Залогом качества дымохода является сочетание двух факторов. Первое – наличие самой качественной стали. Второе – наличие самого качественного утеплителя. На сегодняшний день на рынке самой качественной сталью является марка AISI 310. Это сталь, нержавейка, которая способна выдерживать до 1500 градусов. Самой качественной изоляцией для дымоходов является керамическая вата. Керамическая вата также способна выдерживать до 1500 градусов. Такие дымоходы способны работать десятилетиями. Стоят они, конечно, соответствующие, но это стоит того. Эти дымоходы можно заказать у нас на Печь.ру. Производители, которые их изготавливают, Вулкан, Шидель, Крафт.